Вот так наши дают. Еще порох есть еще, оказывается. Есть еще порох. <связано> Начальник штаба что-то грустный. Непонятно почему. Ромать не надо. Вовремя должно все делаться. А так у нас. Ну, моряки, они есть моряки. Что там говорит?

нам прибыла группа воинов-подводников. Давайте их поздравим с Днем военно-морского флота. Ура, товарищи! Ура! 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 Юрий, Юрий Александрович, просим вас подойти. А все остальные эти, Строй, ребята. моряки, вот сюда вот. Это настоящие моряки. Так вот сегодня эти волки будут в Ютубе находиться. Отлично. Мы посмотрим, как эти волки будут. Дорогие товарищи, сегодня день военно-морского флота. Союза Советских Социалистических Республик. Разрешите митинг, посвященный Дню военно-морского флота, открыть. В честь наших моряков в небо будут выпущены белые голуби. Это предоставляется право воину Черноморского флота. Что-то не видно, что он воин Черноморского флота. Спасибо. Памятника. Попросим их. Так, ребята, дадите дорожку, чуть-чуть пропустите мотоцикл. Сейчас заведу, сейчас. Шкарупа служил на Камчатке. Давайте похлопаем, товарищи. Не подводит техника, это военная техника. Это, да, разведка на таких езде. там еще только пулемет устанавливается в турель. Спасибо! Спасибо! Виктор Васильевич, нужно учесть, что же Da da da. I. Ne. Ne. и сухопутчики, и летчики, все вместе. Правильно. Опустили. Еще держи. Счастья, здоровья, все, все самое наилучшее. Спасибо. Спасибо. Служу трудовому Слышно? Да. Военно-морской флот занимал в рядах защитников российского и советского государства достойное место. И сегодня в праздничный день мы вспоминаем тех, кто с честью выполнял и выполняет воинский долг перед своим отечеством. О их подвигах свидетельствуют сотни памятников и обелисков на территории Украины, в городах-героях в Киеве, морякам Днепровской военной флотилии, в Севастополе, Одессе и в других городах. Много их и в нашем Белосарковском районе. Наше поколение было воспитано на героических подвигах военных моряков под командованием прославленных флотоводцев, адмиралов Корнилова, Нахимова, Ушакова, Макарова, Горшкова. Мы помним замечательные слова адмирала Макарова. У моряка нет легкого пути, нет трудного пути, есть славный путь. Массовый героизм проявили моряки в годы Великой Отечественной войны. К примеру, оборона Севастополя длилась 250 суток. Выполняли свои задачи моряки Азовской, Днепровской, Пинской, Дунайской флотили. Незабываемый подвиг Завершили подводники подводной лодки С-13 под командованием капитана третьего ранга Александра Ивановича Маринеско, которые такой ущерб нанесли подводному флоту Германии, что Гитлер объявил Маринеско врагом номер один и трехдневный траур. Это был второй такой траур после Сталинграда. После военных годов это были годы холодной войны на море. Угроза со стороны США и НАТО потребовали, и в Советском Союзе был создан в том числе мощный ракетно-ядерный военно-морской флот, в рядах которого...